Я вітаю всіх сьогодні. В центрі уваги цифрові технології у телебаченні. Як вони впроваджуються, ми поговоримо з нашим сьогоднішнім гостем. Це Віталій Молчанов. Він директор регіонального підприємства компанії Воля. Віталій Анатолію, скажіть, будь ласка, от ефірні канали, які вже одержали ліцензію, вони так би мовити, вже деякі з них мовлення здійснюють саме. цифровому формате, а, а, а что касается кабельного мовления, как оно планує здійснювати в цифровому формате мовления? Ну с начала э, июля общенациональный провайдер компания Воля планирует уже запуск цифрового телевидения э, в городе Херсоне. Вот, э, то это даст огромное преимущество э, по сравнению с аналоговым телевидением. Вот, и уже оно должно уходить на задний план, потому что согласно э, международных всех правил GenEva 2000, то к 2015 году уже должно аналоговое телевидение прекратить свое существование. То поэтому э, сейчас делаются все шаги для того, чтобы перейти на новый стандарт вещания. Вот, и компания «Воля», как всегда, является лидером в этих новшествах и будет вводиться телевидение цифровое в городе Херсоне. Ну а в местах уже компания «Воля» э, вот цифровое мовление здесь не очень? Да, уже происходит вещание в семи городах вот, Цифров... цифрового стандарта HD, и где-то порядка 14 городах уже идет цифровое телевидение. И мы планируем запуск в начале июля уже в городе Херсоне цифрового телевидения. И плюс сразу же запустим и HD-телевидение, телевидение высокой четкости. Mm -hmm. вот. а само цифровое телевидение, кроме того, что у него нет понятия хорошо показывает или плохо тут или показывает или не показывает, а показывает всегда хорошо Ну, а если сравнивать, скажем, цифровое телебачение эфирное и цифровое кабельное, есть переваги у кабельного цифрового телебачения? Есть, конечно потому что это более стабильная работа на него не влияет ни погода это снег дождь вот условия приема вот. поэтому единственный как говорится враг кабельного цифрового телевидения это вандализм будем говорить так вот. но идет самое главное преимущество цифрового от аналогового это то что идет очень много дополнительных сервисов компания воля собирается представить э, телегид. То есть можно будет, не выходя из дома, сразу посмотреть на экране телевизора программу любого канала, когда что будет идти. Вот. Уже, как говорится, будет даже немножко газета отходить на второй план. Ну, вы уже сказали про то, что компания «Воля» є першопрохідцем у проведении цифровых технологий. А можно детальнее про это узнать, как это здійснюється? в том, что компания ⁇ Воля ⁇ запустила цифровое телевидение еще в 2010 году в Киеве и начала только в 2012 году запускать цифровое телевидение высокой четкости. HD технологию. Вот. Это Киев, Севастополь, Полтава, Львов, Донецк. Вот. То... Эта технология началась только в 2012 году. И э, с, наш родной город Херсон ожидает сразу же и тоже наполнение э, телевизионных каналов э, высокой четкости. Вот. Там будет где-то представлена прятка 8 каналов. Вот. И люди смогут наслаждаться картинкой высокой четкости. Угу. Чи какие-то дополнительные сервисы с переходом на цифру? да, как я уже и говорил, будет телегид, но кроме этого еще э, будет возможность э, использовать э, такую дополнительную услугу, как субтитры. Это особо важно для тех, кто у людей, у кого есть проблемы со слухом. Вот. для них это будет э, довольно-таки ощутимое преимущество нашего телевидения. А какие еще будут сервисы додатковые? Можливо, можно будет придбать и у вас эти примачи, которые нужны? Да. Э, сами э, для приема цифрового телевидения, то самое главное, независимо от э, вида передачи телевидения, эфирное это, кабельное, вот, по-любому надо иметь э, прибор для приема э, телевизионный тюнер вот который должен стоять у каждого телевизора в доме вот и это оборудование будет э, компания воля э, предоставлять своим абонентам вот э, на это оборудование будет идти пожизненная гарантия вот сколько она будет у абонента вот мы будем его обслуживать сервисное обслуживание производить и э, будет замена, то все будет идти бесплатно. А как формуватиметься пакет программ? Пакеты программ, значит, будет формироваться, ну, в первую очередь, все каналы, которые идут с телецентра, потом украинские каналы, вот, а уже стартовый пакет где-то будет порядка 80 каналов, вот. И дальше уже абонент сможет сам регулировать количество каналов, программ, которые он хочет смотреть. Будут идти пакеты фильмовые, детские, познавательные, спортивные, музыкальные. И уже абонент сможет сам управлять тем, что он хочет смотреть. Вот. Будет предоставляться более 150 Каналов. Ну, а какую такую важную информацию має знать абонент, который саме, ну, співпрацює с компанией «Воля» для того, чтобы ну, якісно приймати изображения и, скажем, придбати той или інший приймач? Ну, возможно, вы какие-то даете довідки, телефоны, <laughs> до вас звертатися. Да. Можно будет обращаться и по телефону 46 48 48, это колл-центр. Вот. Сейчас э, так же само э, люди по нему звонят. Или на нашем контакт-центре. Вот, э, там же можно будет и э, делать заявки на приобретение оборудования. Вот, или по звонку на колл-центр, э, там смогут э, дать все справки, как, где, что приобрести. Вот. Поэтому мы сюда ждем. коли наші абоненти прийдуть, і ми будемо ради обслужити. Угу. Ну, сподіваємося, що багато корисної інформації сьогодні почули абоненти, чи можливо ще є що додати, що треба їм знати. То все одно вже буде впроваджена цифра, і якщо є зараз така можливість, скажімо, державні програми для того, щоб придбати ну є пільгові категорії громадян, які можуть придбати і безкоштовно ті чи інші приймачі, то, мабуть, треба не зволікати, а брати безкоштовно так. Все дело в том, что значит, у нас кроме того, что цифровые тюнера, то э, у, телеви... у кого есть телевизоры э, последнего поколения вот, с цифровыми тюнерами, то можно будет у нас э, приобретать э, к модули условного доступа вместе с карточками. Вот. Но это при условии, если э, это у, у них в телевизоре стоит э, цифровой тюнер э, для приема... DVB-C, а не DVB-T2, как с эфиром. Еще надо знать, что самоуправление тюнером это не такое сложное, как сначала кажется. Им управлять не сложнее, чем DVD-плеером или мобильным телефоном. На контакт-центре мы сейчас будем приобретать телевизор. И поставим один э, тюнер, чтобы э, люди могли приходить. И им консультанты будут э, объяснять, как правильно пользоваться. Вот. И э, еще одно. Если значит, при запуске цифровой телевидения HD, то абонент э, должен быть э, для того, чтобы смотреть HD, он э, приобретает телевизор который поддерживает функцию Full HD и тюнер, который поддерживает эту функцию. Ну, фактически, якість працюють всіх каналів буде однакова, так, да. в залежності від того, звісно, на якому обладнанні вони вже сами працюють, так? Самі надо будет приобретать только у нас, потому что сама функция поддержки сигнала вот специально разработана для компании «Воля». Я хочу проинформировать наших абонентов, что во время запуска цифрового телевидения на одной частоте аналоговый, где шел канал, будет идти где-то порядка восьми цифровых. Вот. В чем разница между аналоговым и цифровым телевидением? То для запуска цифрового придется выключить часть аналогов каналов. Потому что сам ресурс, он не безразмерный. Он имеет определенное количество каналов, и они уже все заняты. Поэтому для запуска цифрового надо будет отключить какую-то часть аналоговых каналов. Но аналоговое телевидение на сегодняшний день пока еще остается. Вот, потому что люди не в состоянии очень быстро все перейти на цифровые вот. мы сейчас уже э, получили э, несколько тысяч цифровых приемников вот. то в первых числах июля уже будем запускать и распространять цифровые приемники Добре, дякуємо вам за цікаву розмову. І я нагадаю, що сьогодні в студії програми в центрі уваги був Віталій Молчанов. Він директор регіонального підприємства компанії Воля у Херсоні.